закончится обострение ситуации здесь, и я поеду в другое место для того, чтобы там использовать свой боевой опыт. твари. ми сподіваємося на вашу сознательность. Ми не хотим, щоб ви, наші ребята, друзі товарищи, пострадали. Подажні твари. Російська Федерація проти України на території східних регіонів, а особливо це стосується Донецької і Луганської областей, почала справжню війну. организовать Украину для опору військовій агрессии, яку сегодня чинить Россия против Украины. Во избежание проявлений сепаратизма штабы кандидатов президента Юлии Тимошенко в Одессе и Одесской области были переформированы в штабы Народного руху Опору. Об этом было заявлено 18 апреля на совещании представителей политических и общественных сил. Мы сегодня собрались на рабочее совещание. Цель скоординировать те усилия, которые необходимо сегодня приложить всем нам для того, чтобы сохранить гражданский мир на территории Одесской области, для того, чтобы защитить целостность нашего государства от внешнего агрессора и от внутреннего агрессора. Всего на территории Одесской области будет создано 23 штаба. Один областной в городе Одесса, 8 районных на территории города и 14 штабов в районных центрах Одесской области. Руководителем штаба Руху Опору в Одесской области назначен майор в отставке Олег Герасименко. Мы можем принадлежать другим партиям, мы можем ходить в разные церкви, но у нас одна страна, у нас одно государство. Мы все защитники своих семей, как мужья. Мы такие же защитники своего государства. Сегодня нет у нас ни оранжевых, ни красных, ни белых. У нас сегодня есть Наша страна, яку треба захистити. Штаби руху опору будуть действувати в рамках закона і координувати свою роботу з місцевими представителями силових структур і армії, повинні бути з нашого боку якісь реальні дії. Реальні дії щодо створення таких підрозділів. І ми повинні погодити всі ці питання з силовиками, мається на увазі і представниками МВС, прикордонних військ. А також Збройних сил України і також здійснити допомогу э, з цього питання. Ми призиваємо всі політичні сили содействувати об'єднанню граждан України вокруг защити, міра, правопорядка. и сохранения территориальной целостности Украины. Для жителей Одессы и Одесской области созданы специальные горячие линии по приему информации о возможных столкновениях и провокациях в регионе, а также заявлений от граждан об их желании присоединиться к движению.